как тогда, как в бою, рвется крик в мою душу и в совесть мою. Сегодня прозвучат стихи поэтов-фронтовиков. Обняла меня крепко шинелька простая, обняла своим жестким шершавым сукном. От границы мы землю вертели назад. Было дело сначала. Но мы помним, как солнце отправилось вспять. Едва здесь невозможно было выстоять. А выстоять не умереть. Ведь матрос не заляжет, покамест матрос, он живой. Thank you.